Всем привет! Сегодня я начинаю свой рассказ о своем Камино де Сантьяго, который я прошла от испанского города Леон до Сантьяго де Компостела в сентябре 2022 года. Спустя год я оцениваю свой путь как очень значимый этап своей жизни, который помог мне преодолеть тяжелейшую депрессию и помог найти в себе силы жить дальше. В моей стране продолжается война, и я по-прежнему не дома. Но сейчас я точно знаю, что счастье, радость обязательно вернутся в жизни всех украинцев. Так будет. А начать я хочу с видео, которое я записала в последний день своего пути в Сантьяго де Компостела. Лучше не скажешь о том, почему, как и что из этого вышло. Буэн камино. Я нашла себя в достаточно тяжелом душевном состоянии, которое я оценила как депрессия, что для меня совершенно незнакомо, не характерно. С момента начала войны, нашей эвакуации, все как-то перевернулось в этой жизни. Я не видела вообще никакого смысла ни в чем. Ну, что об этом говорить? В принципе, каждый украинец, каждый гражданин нашей многонациональной Украины переживает подобное состояние. Я поняла, что уже более 6 месяцев нет никаких желаний, что это все может очень плохо кончиться для меня. И я, собственно, начала искать выход, как вытащить себя саму за волосы, как барон Мюнхгаузен. И я тут вспомнила, что пару лет назад я планировала велосипедный поход, довольно интересный, по французскому пути, плюс реверс португальского. Там выходило достаточно большое расстояние, я готовилась к этому, были куплены билеты, но грянула пандемия, и все сорвалось. А потом началась война. И вот я подумала, а почему нет? Почему не сейчас? А потом я поняла, что или сейчас, или никогда. И я купила билет, и так я оказалась на Камино де Сантьяго. Стартануть я решила с города Леон. В общем-то, и путь, и точка старта была выбрана так вот методом втыка. Собралась я достаточно быстро. Одно посещение Декатлона, рюкзак куплен, пару маек куплено, что-то у меня было с собой. Ну, в общем, я запаковалась и поехала. Начала я этот путь, конечно, совершенно не в таком состоянии, как большинство людей. Народ уже приехал в таком приподнятом настроении. Все, кого я встречала, они такие особенные, необыкновенные, такие вдохновленные, с какими-то ожиданиями. Я приехала без ожиданий, в таком состоянии, что мне все время хотелось плакать. Ну, коль приехала, пошла. Я должна сказать сначала, что все это мероприятие было для меня полнейшим выходом за рамки комфорта. То есть я много путешествовала по Европе, но, как правило, это происходило в компании молодежи, велосипеды. Всегда было кому поговорить с местными или с другими туристами на английском языке. У меня он минимальный.
Всегда были люди, которые знали, как купить билет, где найти жилье, где купить продукты, как организовать нашу логистику и вообще нашу жизнь в этом путешествии, ну, в этом или в любом другом. А сейчас я оказалась одна. Это совершенно полный выход из зоны комфорта. То есть я должна была общаться с людьми сама, знаю я язык, не знаю. Билетики в автоматах я должна покупать одна, сама, тыкать в эти кнопочки, разбираться, что же там написано. А это еще тот квест, должна вам сказать. И что? Справилась? Находила себе сама жилье, организовывала сама себе питание. Все у меня получилось. Но самый главный вывод для меня и самое главное откровение, чего я не ожидала, это то, в какой степени народ Европы поддерживает нашу страну. Безоговорочно, просто, все, просто каждый очень нам сочувствуют, поддерживают нас и верят в нашу победу. Мы разговаривали много, у меня это получалось, и люди в этом были искренни в поддержке Украины. Одна канадка, да, канадцы, американцы, много их было на моем пути. Одна канадка, когда услышала, что я с Украины, начала плакать. Вот так их до такой степени это их трогает. Они следят за новостями, они знают. Со многими мы учили не «Вива Украина», а «Слава Украине», как положено. Это было просто фантастически. И особенно, когда наступил тот день, когда наша армия начала успешное наступление, вот тогда меня просто порвало. Это вот день, два, три, это были фантастические дни. Вот люди узнавали, спрашивают, все спрашивают, where are you from? Говоришь, Украина. Первые дни это было сочувствие, а в последующие дни я говорила, у нас есть прекрасные новости. Мы начали наступление, и мы давим и выгоняем врага с нашей земли. Ох, какая то была радость. Вот реально, ну, люди как бы в такой поездке, может быть, не всегда в курсе, но вот когда они узнавали, что началось наступление, это была, ну, нереальная радость. Это так. Ну и, конечно, с того дня у меня как камень с души упал. Мне стало легче. Конечно, нас еще много всякого ждет, но, по крайней мере, надежда все крепче. Вот так. Стала ли я чувствовать себя лучше? Какие-то мои открытия, откровения. Собственно, некоторые вещи, которые вот люди здесь познают, ну, это я уже проходила. Я говорю о том, что человеку для счастья очень мало нужно. Вот за плечами какой-то минимум вещей, минимум еды, путь, который ты идешь, и люди, которые тебе встречаются на этом пути, доброжелательные, гостеприимные, приветливые. Что, собственно, для счастья нужно человеку? Немного. Ну и, конечно, внутреннее равновесие – это очень важно. Вот такой был мой путь. Путь большинства современных пилигримов начинается в аэропорту. Вот и я с утра пораньше уже прилетела в Порту. Иду в метро и понимаю, что опять придется кого-то просить помочь купить билет.
так как меня ждет очередной незнакомый автомат с миллионом кнопок и надписей на португальском языке. На перроне нужно валидовать билетик и не забыть, что двери сами не откроются. Нужно нажать кнопку открытия двери. Доехала, короче, до центра. Конечно же, точка номер 1 для посещения – это Декатлон. На бегу отмечаю, что Азулежу на месте, что город, как и всегда, весь в строительных кранах, растет и развивается, но старые камни по-прежнему почитаются и привлекают толпы туристов. Наконец палки куплены, еще зацепила маску для сна. Кстати, рюкзак весит 8 килограмм, а кажется, что все 15. Теперь задача номер 2 – купить креденсиаль, паспорт пилигрима, в кафедральном соборе. Но, конечно же, я его не купила, так как очень много людей и была большая очередь. Но ничего, куплю в Лионе. Порту очень красивый город. Я здесь не впервые, но с удовольствием походила по его улочкам. Здесь стоит побывать. Накрутила по городу несколько километров. Впечатления от ходьбы с рюкзаком не очень радужные. У меня не было такого опыта. Чувствую себя верблюдом, медленно покачиваясь, идущим по пустыне с пляшущим на спине рюкзаком-горбом. И ощущение, что нарушается равновесие. Не знаю. Может быть, привыкну. Может, с палками будет легче. В Лион приеду поздно. Альберги уже будут закрыты, поэтому забронировала хостел заранее. Автобусная станция находится почти в историческом центре, на -1 уровне под офисным зданием. Очень разумное и наверняка не дешевое решение, тем более если учитывать сложный рельеф города. Автобус, кстати, Порту Париж. Может, нужно было одеть платьишко, и ну их, эти трудности.